Добрый вечер. Ну, они только подъехали. Мы уезжали на пресс-конференцию. Они только подъехали. Так что еще будет собеседование с врачебным нашим штабом. Вот. Ну а то что... Будут или не будут, уже будем иметь информацию после того, как они переговорят определяться. Значит, ну а так. Не очень, конечно. Значит, приятного малого там. Прошу сейчас запитание, не забываем представляться. Будь ласка. что Кушер пропускает первый матч из-за дисквалификации. Насколько вас беспокоит психологическое состояние Хачеридзе и Белявского, особенно это касается хачериди. Есть ли опасения, что в нужный, в нужный момент у кого-нибудь из них, опять же у, у, у хачериди в первую очередь, не выдержит нервы? Ну, наверное, кажется, правильнее было бы им задавать этот вопрос. Потому что... Ну, я не думаю, что уже все ребята прекрасно понимают важность этой встречи. Так что я не думаю, что значит, ребята могут себе позволить, чтобы эмоции значит, разрушали. Так что я думаю, что все будет нормально в этом плане. Прошу, пожалуйста, еще запитания. Когда был с французами, по итогам, если не ошибаюсь, одной из причин поражения вы назвали то, что не хватало достаточного состава игроков, то есть игроки не хватало сил восстановиться, не хватало новых игроков, которые в ответ на матче усилили бойку. Сейчас даже ситуация, 4 дня разделяют два ответственных матча. Довольны ли вы резервом глубиной состава, скажем так, кадровым составом? в том, что доволен или недоволен, это можно было будет ответить уже от έげть, после того, как уже эти игры завершатся. А так что ребята имеют уже опыт, потому что правильно значит, вопрос поставили правильный, в плане том, что это было недавно, эти игры, переходные с французами. Так что

<utan> Потому, що без будь ласка, прошу запитання до Івана Петряка. Михайло Іванович, скажіть, будь ласка, ви часто говорите, що ви йдуть ті, хто найкраще готовий, ті, хто готові до Але чи не можна так, в принципі, думати, що перецілення на ці матчі ви розраховуєте більше і на досвід, на досвід тих футболістів, які вже і пройшли ці плей-оффи, які пройшли не один матч? <купи> ну, це, прежде всього. потому что значит, если потому что вы многие вопросы задавали там значит, с заменами почему так почему нет так потому что всегда же значит, если опыт есть опыт значит, человек который допустим, Вызывается. Да, вот большое желание у любого из значит, этих игроков, которые значит, вызвались значит, на эту игру. Но смогут они значит, реализовать свои возможности, не смогут. Значит, это же там известно. Значит, а так, плюс, значит, мы кажется, за то короткое время мы пытаемся... Значит, получить как можно больше информации о ребятах, значит, о, значит, как они в тренировках, как они работают, как выполняют эти задания, значит, плюс значит, информацию получаем значит, в личных беседах с ними. И потом уже значит, приходим к какому-то общему мнению. Я имею в виду тренерский штаб. Плюс, значит, я же уже много раз говорил, что иногда мы значит, обращаемся к ребятам, к тому, значит, тренерскому штабу или значит, Всем значит, раздаются значит, чистые листы бумаги и значит, просьба к ним, значит, кого они считают, нужным на сегодняшний день значит, выставить число 11 человек. Так что дай Бог, чтобы ну, те потери, которые мы уже значит, имеем, чтобы они не увеличились. Каналовского штаба тут и пулистых, чтобы мы ж было меньше читали пресс, потому что коронднем будет больше и больше нагнетателей. Дело в том, что мы же э, и общаемся, когда с ними, значит, э, мы всегда, значит, стараемся прийти как говорится, к общему знаменателю в том плане, что, значит, у каждого, значит, есть своя работа у вас. И значит, у вас, и у ваших коллег своя работа, у нас своя работа. Значит, так что мы да, где-то чего-то, что-то, значит, говорится. Имеем значит, от ваших коллег что-то, значит, какую-то информацию значит, полезную. Ну а так, в основном, мы заняты, мы получаем сами информацию, стараемся, прежде чем, значит... Э приехать на сбор, сначала мы получаем, значит, стараемся получить кому можно больше информации о сопернике, значит видео, значит, плюс, значит, есть у нас научные бригады, которые собирают нам значит, информацию, уже с этого говорится, от этого говорится пляж ну, я бы не сказал, потому что, чтобы так что-то, значит, просто ребята действительно могут ä, ä, закрываться, значит, поменьше тратить, как говорится, эмоций. Вот, и просьба значит, к вам и к вашим коллегам, чтобы действительно значит, не нагнетали, потому что значит, нагнетать в таких играх не стоит ничего нагнетать. Потому что все прекрасно понимают, что это игры, ну, которые решают ну, все, значит, попасть значит, в финальную часть или не попасть. Так что значит, я думаю, что э, ну, они все в таком возрасте, что, что могут уже значит, самостоятельно значит, об этом думать и принимать правильные решения. Прошу кулаги, так, будь ласка.

В таком возрасте значит, в расцвете и значит, всегда значит, мы и мы значит, говорили значит, с ними и с ребятами со всеми а время на эту тему что значит если кто-то из них значит, остановится ну, он посчитает что он достиг вот Севилье и все то он значит, не будет как говорится, расти а наоборот значит будет как говорится, снизать свой потенциал также Женя, попал значит, в хороший клуб, в хороший чемпионат. Плюс, значит, вы же видите, значит, его значит, позиция немножко по-другому уже выглядит, чем он привык. Вот. Может, здесь значит, мы не смогли его там, значит, это убедить, значит, или в клубе его не, значит, не могли убедить, чтобы он расширял свой арсенал. А сейчас он немножко, как говорится, выходит на тот уровень, который значит, соответствует игре этой команды, в которой находится. Ну, специфика, значит, она не только, значит, этих матчей. Именно, просто надо на того, реализовать свои возможности, постараться реализовать свои возможности и заставить соперника, чтобы он позволил реализовать свои возможности. И сопернику не позволит реализовать свои возможности. Так, прошу, будь ласка, сейчас запитание. Будь ласка. Я, пожалуйста, пишите, пожалуйста, по пятого. Вы с одной стороны говорите, что с ними ситуация. Пока пока нет. Что уже есть какие-то потери? Ну, я же, как говорится, отталкиваюсь от того, что, что может быть и мы не сможем на них рассчитывать. Может, же пока какой же смысл нам давать информацию, значит, если мы еще не, значит, после того, как они встретились с врачами, значит, у нас получилось как Мы уехали на пресс-конференцию, они только приехали значит, к нашим врачам. Значит, так, что... Если можно уточнение по фигенскому та же ситуации, то есть вы пока не что они готовы по нему сказать, да? Да. Mm -hmm. mm -hmm. Будь ласка, коллеги, чьи еще запитания? Прошу. Если а, все-таки не увидимся в эскадре, мы надеемся, что их не будет, а есть у вас какие-то предметы, в которые можно добиться? Ну, так у нас мы же и так с запасом всегда вызываем людей. Учитывая ситуацию, которая худшую ситуацию, которая может быть. И мы вызвали, допустим, на этот сбор 26 человек. И если то, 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 значит, вдруг понадобится, естественно, у нас есть и запасные варианты. Прошущая запитания у нас. Ні, немає. Якщо немає, то тоді у нас збірна приїжджає близько 18-ї на поле і на поле 6 І там можна буде спостерігати впродовж півгодини за тренуванням. Перед тим можна буде взяти інтерв'ю. Переміщаємося на поле No6. Дякую.